Сколько вы это удобрение вносите? Осенью ]島... или весной в основном? Ну, из азота они применяют в основном только карбамид. И в среднем, если используют удобрение только при посеве, фосфорное удобрение с семенами в ряд, а азотное только в МРБ. То есть система МРБ, которая разделяет азот от ряда, но осенью не вносит. Только, только при посеве, только в ряд, где-то до 200 килограммов получается you're у них it's right it's ДВ. Right действующего вещества. Ну, они только скаутинг, да, так выходят на поле, смотрят, если есть необходимость, применяют, если нет необходимости, не применяют. We, uh, um, используют фунгициды для против э, болезней. Yeah. Но они на зерновых применяют фунгицид на, на, в 9 из 10 лет, а по Рапсу, по рапсу по применяют фунгицид в 5 из десяти лет примерно они используют на все на все их оборудование uh, система John Deere Guidance да то есть это которая по

И then on this side say they've done 323 hectares and they've got есть, 20 hectares left and time ну, то есть, и там они видят мониторинг где каждая единица техники работает и что она сделала и что осталось сделать да yeah. то есть видят что сделал там 300, 300 акров и осталось там 30, 30 акров сделать and each of our people app on their phone. Каждый, каждый работник у них имеет на телефоне вот такую, такое приложение, то есть, которое... So they can, they can see themselves. Они могут сами себя. Yeah. So if a guy on the grain cart, if we're combining, if, the, if, uh, if, if he knows that. Mm -hmm. if... if he knows that the semi is in line at a um, at a grain elevator, then he could send the next truck back to the yard. And so if he's over here. То есть они тогда могут видеть даже по машинам они видят как дислокацию куда кому ехать в плане если там кто-то работает да что происходит и куда двигаться куда должна ехать машина для того чтобы забрать там зерно перевести сюда ну на, на площадку. These are so вот, вот это наши поля например. So a lot of, we are ну, no, мы немного things разбросаны, things. да, как вы видите по, по карте. То есть, но... So this morning, this здесь сейчас мы вот, мы вот Хамбл, где мы были утром. Right сейчас now. мы здесь. Борго uh, the... там с той стороны. Mm -hmm. Где-то 25 миль от севера на юг, то есть это где-то примерно 35-40 километров. So Our right? plans all go to the equipment, so that when the guys get in the field, and for our new operators, if they don't know the land, they they get to the say they're going to a particular piece of land, it won't load up until they're there, so we know they're in the right field. По этой же системе они могут залогиниться в любую единицу техники, которая работает, например, какой-то комбайн на каком-то поле. Они могут зайти посмотреть настройки, какие на этом комбайне и что что происходит ну, в данный момент, да, то есть ну, какая влажность того же, с какой скоростью он работает. Ну, все параметры они могут видеть через эту систему. Спрашивал, забирают ли они всю технику с поля, ну когда работа заканчивается, ну то есть они пассивные агрегаты оставляют. А если, допустим, комбайн, то обычно не всегда, то есть они э, могут могут забрать на, на площадку, потом обратно выезжают, то есть зависит да, от ситуации. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Сколько охранников? How many guards you have? Like, to... Guards, guards, guards. No, no, no. Security? Not, not, not. Почему? Нет, нет. Почему система джандира не не класс? Ну, или ну они начали с Джандира, да, поэтому у кейса своя система есть, но, но они не, не они совместимы, то есть, И поэтому здесь они как бы они свою систему it's они да, Но, с... то есть, приняли решение нет, нет предпочтения да, если бы начали бы с кейса то бы дальше бы с кейса то есть они же могут эту систему вот, взять всю информацию и по урожайности и по всему просто говорит что если Тримбл, а, э, он немножко ну, позади сейчас находится, по кейсовская система позади, то есть она не дотягивает до джиндировской, да. А защитить, защитить данные нужно оставаться на одной какой-то платформе, то есть нельзя, получится, получится нельзя совместить эти все платформы. Mm -hmm. Ну вот, допустим, вот на поле... Э это данные, данные, по например, по всему... <к remix> это, <к минимум> это вот обработка, которая была, да, то есть химическая химия, то есть показано, какая... А, а, а это качество. Ка красное, красное это, где, допустим, недостаток нормы, ну, то есть система, например, давление там упало или все, что-то, оно показывает красным, а желтое это, это, допустим, средние. То есть они видят всю картину. Да, то есть ви, то видно всю работы, картину да? по всему, Я да, при по также. Кстати, вот вопрос был. Вот интересный вопрос был. Вот интересный вопрос был, кстати, по системе вариативного внесения удобрений, да, по дифференцированию. То есть, вопрос был: используют ли они эту систему? Они говорят, что они использовали ее раньше, но они не видят никакой как бы, эффекта особого, и поэтому сейчас не используют уже. So you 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 apply the same rate of fertilizer you don't you don't do the big uh, you don't do the split. Uh, VR. Yeah, we are Very great. We, we have in the past. They used to. The last couple of years, the last few years, they it. So there are no economical benefit, benefits of that. We didn't fight in the well, they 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 didn't see. They didn't, didn't find. And on chemicals the same, like. Uh, И химия, и химия ну, также. То есть 100% то то... So you just apply да, одна норма yeah. по, на все то поле. Нету смысла, да, yeah. да. Говорит, а что да. они, ну, они, они используют. Они... Like, uh, Шесть лет они использовали эту систему и, в принципе, они экономического эффекта они не обнаружили. Скажи, мы только к этому подошли, <laughs> Но он говорит, он говорит, ну да, это в принципе вроде, но она обеспечит столько больше проблем, что с ней нет смысла с ними бороться, с этими проблемами. То really really like ну тоже зависит, land, говорит, что зависит многое от полей, потому что говорит, если у вас земля, она действительно вариативная, да, то есть сильно отличается. Вот, допустим, поле отличается очень сильно в разных его диапазонах. Тогда оно, может быть, имеет смысл. Но если поле более-менее равномерное, то, в принципе, особого смысла А удобрения вносят Не-не, а, они, а вот а они же удобрения не вносят и химию. И Друзья, они... Друзья, витаю. Нагадую, что 23 серпня на Киевщине пройде полевой день регенеративного землеробства в Белоцерковском районе на полях товариства «Мрия». Михайло Витовик поділиться своїм досвідом збереження та відновлення родючості ґрунтів, який дозволяє йому навіть в несприятливі роки, такі як зараз, коли не достає вологи, отримувати більше 10 тонн кукурузи і більше 3 тонн сої. І це все завдяки тому, що велика увага приділяється здоров'я ґрунту. З нами будуть цікаві гостьові спікери. Це Олена Дудкіна, агроном компанії Агросоюзпроєкти. Яка поділиться досвідом впливу покривних культур на здоров'я ґрунту. Це буде Павло Котляр, агроном-консультант по регенеративному землеробству компанії «Суфле Агро Україна, який дослідить економічну доцільність використання покривних культур. З нами будуть партнери, які поділяться своїми послугами та продуктами, які допоможуть вести регенеративне. Земноробство саме в вашем господарстве Запрошую, чекаю, до встречи на Киевщине 23 серпня. От 3 галлонов до 10 галлонов От 3 галлонов до 10 галлонов на акр, это примерно от 38 литров до 94 литров на гектар. Все зависит от продукта только, который они используют. Ну, просто если фунгициды, то нужно немножко ну, больше дают воды. Если гербициды, то делают минимальную обработку с минимальным okay. водным раствором. До того, как они вносили дифференцированное внесение, они делали анализы земли. У них э, почва почти ров, ну как бы по анализам, была, или все таки на поле были разные участки. Are, У них просто есть больше, есть зоны поля, где засоленность есть. Но он говорит, мы вручную можем их в принципе ну, как бы, обойти и все ограничить. То есть, то есть получается более-менее ровно, да, у по… Ну, no, so it's more or less constant. Uh... There, yeah, we soil test every year, and what we do is, when we go into the field, a particular field like that, we'll have ten different areas, and they're all marked with GPS, so we go back to the same spot every year to pull a soil sample, and then то есть, как они делают, например, вот это, одно, вот это одно поле, оно имеет, например, 10 различных участков, таких, ну, разно, по, по разности, да, разнообразных. Вот каждый этот участок, он у них зафиксирован gps точкой, и каждый год они берут из этой точки, берут анализ, фактически, то есть для того, чтобы иметь одинаковую картину на, на по всему полю, по, по всему его состоянию. То есть каждая точка, она имеет свой, свой GPS-координату, и они с этой точки каждый год берут берут анализ, и таких почек на этом поле ну, штук 10. Хорошо, для чего берут анализ, если они отошли, допустим, на То есть, когда они берут анализ, то они получают информацию о том, что есть в почве остаточного питания. То есть азот, фосфор, калий и некоторые микроэлементы, они делают анализ. Но они хотят понимать, что у них остается в почве для того, чтобы определить норму, какую они будут использовать на следующий год. Хорошо, а если поле показывает разность, получается, то, да, грубо говоря, в эту, в эту точку надо внести, допустим, там, 100 килограмм, да, а сюда всего лишь 60 То есть они не носят дифференцированное синия, для чего все эти собирать? Soil, Просто задача в чем? Что если они обнаруживают, что у них, например, а, пере, пере, переизбыток, ну относительно переизбыток какого-то элемента почвы почве, то на следующий годы они просто урезают норму по этому элементу. То есть, ну для того, чтобы как бы не, перер... не делать перерасход. Да. So you do on the average, on the average. Да, усредняют. Сколько лет они не обрабатывают поля и как изменилась почва за это время? 14 лет, 14-15 лет. И как вы видите, как ваша почва меняется в это время, или она или нет? Да, я думаю, что это лучше, сейчас лучше, они видят, But что. Просто э, проблема культивации, говорит, когда они делали раньше много культивации. The говорит, эр... Эрозия была большая, то есть ветер или эрозия. Обе, и то, та, и та. Yeah. То есть сейчас, did, no. I mean, сейчас I mean, нет. сейчас нет. Yeah. Okay, uh, сейчас говорит, что стебель помогает э, сберегать влагу. То есть он э, обеспечивает сохранение снега, и снег как бы потом при таянии он как бы впитывается, здесь, обеспечивает. Если там, что она дисковывает, нет, нет, на рапсе они же не используют, вот они только вертикальные орудия используют, которые только по стерне зерновых на рапсе не используют. Есть а есть какая-то покровная культура? Do you have the cover crops? Do you, do you apply the cover crops? No, we, It's not a short, short period of Short, у них the сезон the time, очень короткий, поэтому у них нет времени на да на, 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 то, на то чтобы она установилась. Да, эта культура. Есть хозяйства, которые работают по классике. Ну пашут, здесь few, здесь few, никто не пашет уже лет, лет. лет. Ну а, только органические фермера, которые. А так в принципе все только на нуле. Yeah. Только органические органик фермеры они. Ну so no, просто это единствен, единственный способ, как они могут контролировать сорняки, это только и через и культивацию, и только, только через только обработку. Add ну это зона запчастей, да, где у них хранятся различные фильтра, элементы. Каждая каждый каждая зона хранения для отдельного для запчастей, да. Да, да, да. Это такая, это карта, где они находятся. Это культуры. Желтая это рапс. Желтая рапс. Зеленая это ячмень. Розовая это пшеница. А, то есть это 2024 год, да? 2024, да? Да. Да, мы делаем новую карту каждый год. Каждый, каждый год они делают новую новую карту по... Ну, вот, спроси, по... а, допустим, они целенаправленно у них все в обороте, или же они могут подкорректировать в зависимости от цены на рынке? Ну, допустим... Yeah, so. Да, они могут. А если цена, например, на зерновые ну, they, they... намечается хорошая, то они могут увеличить зерновые. А uh, so kind of yeah. их у них нет, да, потому что слишком холодно. И за мороз, э, э, то то мороз то заливает да то есть как бы они они пробовали зимой но не, не получалось сколько, and, сколько ему лет и когда он пришел в этот бизнес? And, uh, how, how old Was born. <laughs> <laughs> с рождения, <Yeah. laughs> говорит, с рождения, говорит, есть, <laughs> акула, акула, акула бизнеса, <that's> 40 лет. Да, это Образование какое? And you uh, you have agronomy degree degree agronomy? Да, yeah, агрономическое yeah. uh, yeah. yeah. образование. Yeah. You, you don't see the flags. No, Слишком сложно работать с соломой. И рынок слабый uh, на лен. Yeah. Money. Money. И But. они де денег не могут заработать на лене. Uh, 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 для, для чечевицы слишком влажно здесь, Горох uh, no uh, uh, пробовали, но слишком много болезней на горохе и они отказались от гороха. Uh, ну слишком. нет, нет. No. Она то болеет и заражается. Тут собственно хорошая На рапсе по моле стоит. Это различная обработка семян. То есть, вот приня хорошую имеют обработку противоинсектицидную, противофунгицидную. И в принципе, она ну как бы и хорошая, и сорта хорошие потому что сорта да, и сорта от сорта многое зависит, насколько он болеет. Моли страдают от моли? Немного есть, да, не сильно. у них... но

Говорит, вот это, вот это говорит, преимущество минус 40 зимой, когда ничто не выживает. Чем больше отправленных остатков, тем больше... А вот бактерии за зиму сколько съедают? Кого, кого? Что они съедают? Они не работают бактерии. Они не работают. Минус 40 там, как они там... Минус 40 там за зиму? Да, там за зиму. Замораживается все. У, у них нет, есть, нет. есть, есть болезни. Болезни yeah. это проблема. Есть болезни. Просто у нас снега много. Остатки раз, разложились. Они какие-то препараты применяют? Мы просто... много и много у них, в принципе, достаточно много есть и биоты, потому что они по наутилу работают, у них нет такой проблемы с биотой, да, им нет необходимости yeah. применять дополнительные биопрепараты. Теплые дни осенью, теплые дни весной успевают. Да и, плюс, ну, да, и плюс у них уже установилась своя биота, да, в течение yeah. вот этого периода времени. Yearly um, season, so from но um, no, они 1st. считают от uh, 1 мая, по осадкам они считают от 1 мая до 1 сентября. Вот у них 240? В зависимости от 70 года от 200 до 300 миллиметров. А максимум какой месяц идет? And maximum, ma maximal kind of precipitation, maximal precipitation, what month? Uh, the, uh, Июнь, июль, зависит от года. Сроки села у них получается тоже мая, 20 число, да? So you seed also in May, May, usually May 1 Well, usually May 5 or 6 and then we seed until May sometimes early June. Ну обычно от 5-6 мая до 30 мая. Ну, иногда заходят на 1, 2 июня. Да, осадков больше. Than, um, hot, so Если flipping. слишком поздно, то получается июль обычно жаркий и получается июль жаркий. Значит, в июне у них осадки максимальные. Yeah. У нас нет. Не, на он, он говорит в зависимости от года. Говорит, yeah. иногда так и иногда так. Но говорит, июль обычно просто жаркий и получается стресс mm -hmm. температурный стресс. Ну, ну, я имею в виду. The... Не, не, я извиняюсь, он сказал, что они не используют глифосатную канолу РАПС, да? Они используют только глифосинатную. Yeah. То есть Liberty Link. A... У них There's РАПС. Это это, это глифосинат это препарат, который э, по аналогии с глифосатом он уничтожает все, только оставляет там, допустим, yeah, только этот a, Это другой. И это этот РАПС он не гмо Он фактически это это как вот э, на подсолнечнике есть. Э, Uh, там mm -hmm. и клеарфилдная технология, yeah. да, евролатин, yeah. то есть также на арабсе эта технология. Invigor shop, yeah. Есть and у них InVigor флаг вот, вот the, есть, это как раз флаг, это либерти Рапса, то есть the, который ну фасинат имеет. продукт? Да, да, раб Вопрос, очень за столько был. лет работы глифосатом по наутилу есть резидентность, устойчивость сорняков, они а дозировки уже с такими дозировками. Начинали с маленьких, увеличивать или она стабильно дозировка? Но есть на юге, говорит, есть такой сорняк, как коша. Uh, он имеет определенную вот глифосатную резистентность, а вообще, так как они используют разные глифосаты, Либерти, все разные разные типы э, гербицида, то они не видят такой проблемы, что где-то что-то там появляется. Ну, то есть ну, если если что-то то не бьет, то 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 бьет, да. То есть оно как бы получается, что глифосат. Он говорит, они никогда не шли ниже нормы, потому что если вы, вы обеспечиваете резистентность, когда вы идете ниже, тогда может появляться резистентность. Но а э -э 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 yeah. они никогда не ходили ниже, они всегда работали только по рекомендованной норме. Потому что если будешь работать на более сниженной норме, будет, будет резистентность будет развиваться. Сколько глифосата на гектар Uh, in the spring, we'll go half a liter per per acre, so that would half be a low, liter per acre of uh, actual. What percentage? 54. That'd be uh, well, yeah. 60. 60. It'd be 540. So it'd 540. Be, uh, uh, and then. so you take 500, well, you see, per acre, it turns out. 5040, <тапида> если 540 го они пол литра от пол литра на акр пол литра на акр это 05 надо умножить на 247 2 05 умножить на 247 это будет в литрах на гектар 05 на 247 да на 247 123 ну, вот 1 1 1 на 3 примерно и а глифосат ну перед посевом обязательно. Перед посевная. Не, не, перед посевом они всегда работают. Почему не работают? Before we harvest, we will do wheat and canola. Before you harvest. Yeah, we cannot spray barley or oats before we harvest. Before, so like to make desiccation. Yeah. И они также работают перед уборкой на пшеницу. Wheat and canola. Yeah. And not not barley. Not barley and not oats но не на не на ячмене не, и не на овес. то есть они используют также диссекацию рапс э, глифосатную, но только на пшенице и на рапсе, но не на ячмене не на, и не на все. And why why is that? So... Uh, ячмень обычно это пивоваренный ячмень, поэтому so там есть остатки, yeah. да, они контролируют. А uh, uh, овес? Овес тоже, они, он же идет на, эти, на овсяные хлопья, они не берут, если найдут какой-то глифосат, там, достаточно. А uh, работают Эфир эфир с глифосатом? Do you apply glyphosate with other products, like, uh, uh, like simple, like 2,4-D, like... The, like... Uh, for, our, for canola we'll put it's a product called HEAT. Есть if такой a... препарат HEAT для рапса, то есть... It's a heavy crop because it helps to dry the crop down quicker. I mean you mean yeah, heated you mean for desiccation, the, but yeah, no, desiccation. but uh, in the spring no, we'll no, in use the spring. for cereal and that'll help control any volunteer canola or cleavers. Uh, uh with glyphosate, together with glyphosate. Yes. <laughs> uh no весной, весной они перед зерновыми. Before, before cereals, before cereals. Before cereals. Перед зерновыми они используют вместе с глифосатом флуоросалам. Он позволяет контролировать волонтерскую канолу, то есть, ну, которая прорастает. Они спорят, да? Да, да, агроном. Да, 120 ton of fertilizer. Здесь э, мы видим, вот э, это только э, бинзы для э, удобрений. How, 100% of our fertilizer on farm. Все сто процентов удобрений, которые они покупают, они хранят здесь. 23 бинзы. Да-да, вот белые все для удобрений.